Еще раз. Да? Это видео. Ох ты ж, бля! Да прям жопа уже горит. А что если кир? Давай еще раз. Потратить. Нет, не всю давай. Бля, у меня сразу. Ты видел это на видео, это пиздец просто. Охуеть. Крутая Мы- соляра. Бля, у меня сейчас телефон уже греется. Но он выключил. Бля, сейчас догорает уже. Еще раз пополам. И на этом ты это можешь сделать. Охуенная суббота. Лампа. Охуенно горит. Лапкой помаши. Помаши лапкой. Капец. А прикинь, на штативе снять. Как костер, как тупо костер горит. Это уже знаешь, это мужики. Не обязательно телефон. Реально ты понимаешь? Да еще бы. Ой, так костры устраивать вообще, блядь, не замерзаешь. И ноги так. Все, у меня уже даже жарко немного. Нет, тоже. А, у меня рука уже, блядь, горит. Пиздец. А! Там выключился. О, ноги тоже нагревают. Еще бы. Это уже угли, блядь. Да, вон угли в самом центре, видишь? Прям пылают. Осторожней кидай, а то на меня что-нибудь летит. А, это, в принципе, не лак, это, получается, краска. Чё так лак не воняет? Он потому что старый уже. Краска, не лак. Не знаю. Батарея разряжена.